Мы сегодня приехали на рыбалку. Ветрище сильный. Рыбачим возле дома, в заливах. Приехали мы в Ионовский залив. Кое-как нашли место, долго мотались с обеда. Вот время уже без 25. Мы только определились с местом. И тут вот такой прогальчик небольшой. Приехали половить кустеру. Может быть, и карась попадется. Хотелось бы и леща. Ну, планируем сегодня половить ночью. Вот. Сейчас замешал прикормку. Снасти пока связал. Сделал пару забросов. Посмотреть, есть ли тут рыбка. Поймал 2 штук. У нас соседи сзади нас сидят. Они угостили? Пожилые люди. Я не хочу. Пожилые люди. Ну, им пока им рыбку отдаем. Пока они нам место освободят. Они без ночевки. Сейчас посидят там, отдохнут и будут собираться домой. И мы переместимся на их место. Пока вот тут прогальчики в небольшом. Ветер сильный, ребят. Прям очень сильный. Мы приехали на свое место. Там реально стоять нельзя. Просто сдувает. Ловлю сегодня на опарыш, червь, ну, бутерброд, всем известный. Рыбка отзывается моментально, ребят. Просто. Хорошее место. Мы тут как-то зимой рыбачили с Максом. Да, Макс? А вот маропедки, которые Да, вот здесь вот. Мы как раз. Ты их показывал. Как раз на этом месте. Рыбаков много. Тут перед нами такой прогал хороший, блин. Ну там ребята занялись, с ночевки тоже приехали отдыхать. Мы их еще услышим. Ихние бубенцы. Кидаю прям практически вот так вот, потому что ветром сдувает. Мы тут сидим в таком затяжке в небольшом. Сейчас поймаем рыбку, покажем, какая у нас густера. Это небольшую. Небольшая. До этого в 2 раза больше был. Ну и сейчас пойду отдавать соседям. Так, ребят, ну вот такая вот густерочка. Ну, на засолку самое то, ребят. Так, давай мне. Давай. Я пока перезакину, пока Макс будет относить. Все, соседи уехали. Мы переселились, ребят. У нас соседи уехали. Мы стали на их место. Вот этот первый заброс, ребят. И рыбка есть. Такая густерочка. В садок мы сегодня хотим рыбу пожарить. Хоть какую-то поймать, да пожарить. А ты принес эти палочки? Да, вот они. Одну? Я их все принес. Думаю, вечером пожарим. Да, отлично. Ну, ребят, определили рыбу. Будем дальше ловить. Погнали. Так, друзья, доброе утро. Время 6 часов. Утра, да? 6 часов. Посидели мы вчера вечерком. Макс до 3, да, посидел? Макс где-то до 3 часов посидел. Рыба клевала. Клевала густера в основном. Одного карася, да? Это утром. Это сейчас. Ну да, одного. Вот, он потом встал, сел, 2 карасей вытащил. И я тоже спустился. Вот. Сейчас сидим. Рыбка поклевывает, но
держать в руках. Такая ситуация, вот на подставке стоит, ты не успеешь ее подцепить. Вот в руках держим, тогда есть результат. И карась неплохой, ребят, неплохой прям. Грамм по 700, по 600 такой карасик. Ну, я вам попозже покажу. Ну и в процессе то, что сейчас будем ловить, будем показывать. Подожди, я в центр кину. Надо убрать. Все, делаем заброс, ребят. Кидаем практически возле берега. Метров, наверное, 15 максимум. Маш, выключи камеру, пожалуйста. Камеру выключи. Опа, нет. Вот это подача, вот это карась, ребят. Маш, убери удочку, пожалуйста. Не. Куда я тебе ее выберу? Выходи. Все, слетел. Летел, ребят. А, нет, сидишь. Тут не давит. Вот. Легко пошел просто. Да, он на меня пошел. Вот, ребят, смотрите, какие карасики клюют. Стой, я покажу тебе, брата. Летит, вот, смотрите. Вот такие караси. Отлично. Сегодня 9 мая, ребят. Всех с праздником. С Днем Победы. Вот такие караси. Супер. Определим его в садок и будем продолжать ловить. Ну вот мы сюда складываем одних карасей, ребят. Карась весь такой крупный. Тащит у него поклевка. Ага. Я твою палку тоже. Да. Все перемотал. Довольно. За пузо. Нет, вон во рту. Это у меня. Опускай палку. Так, ребят, ну такой карась. Сейчас мы тут быстренько распутаемся. Нет, все в рот. Такая, ребят, густерочка у нас одолела уже. Карась что-то отошел. Густера начала долбить. Такую мы отпустим. Слишком мелкая. Густерочка. Что-то, друзья, карась у нас куда-то отошел. Клюет тут густера сейчас мелкая. Я не снимаю, потому что мелкая слишком. Будет побольше, покажу, потому что ждем карася в основном. Ну, и подлещика. Кстати, его еще не было ни разу. Клюет одна густера.
Четвертый какой. Снимаешь? Ну, вроде да. Вытащил все-таки, ребят, вытащил. Да, я свою теперь палку заберу. В сторону убрал. Давай. Карась. Завел меня, блин. Еле продернул. Сейчас я вам покажу. Меня густера задолбал. Вот, ребята. Карась. Хорошенький. Добрый. Идет. Ага. Мне кажется, это густера была. Так, друзья, ну продолжаем потихонечку. Но редко стал клевать карась. Очень редко. В основном густера. Ну, такого карасика стоит подождать все-таки. Прикольно. Ну, заводит, зараза, сразу. Сразу за камыш. У нас тут прогал такой небольшой. Сейчас вам покажу. Вот, видите? Две-то удочки. И мы тут на две удочки. Вот он за эту сторону заводит. Либо туда, либо сюда. Ну, все равно потихоньку вытаскиваем. Все, перенасаживаемся и продолжаем. Ловим червь и плюс опарыш как стоп, чтобы червя не забивало. Погнали. Так, ребят, вот такой еще карасик Макс вытащил. Но поклевки резко прекратились, мелкие. То есть, может быть, густера отошла. Вот вышел карасик. О, жирный. Жирный, отличный карась. Суперский. Так, удочка, вот она. Все, ребят, продолжаем дальше ловить. Вот у меня удочка стоит и молчит. Ждем поклевок. Вот, друзья, попался первый лещик у нас за второй день. Вчера так ждали его, но его не было. Сегодня вот попался вот такой вот. Пойдет? Пойдет. Копилку. Теперь у меня зависть, полные штаны. Всю ночь сидел, не мог поймать, а ты раз и поймал. Так, ребят, ну что, поклевки продолжаются, но они все безрезультативные. Скорее всего, мелочь долбит. Не успеваем перезабрасывать. Только опустил, поклевка мимо, поклевка мимо. Так уже, наверное, час-полтора. Вот последнего леща вытащили, а остальное все было по нолям. Так, ребят, ну все-таки выловил тот, кто нам мозги парит, постоянно клюет. Это вот такая вот рыбешка, густерочка, блин. И подбагрилась. Видать, там стайка ходит, цепляется вот такая шелупонь. И все. И вот закинешь, поклевки мелкие, утаскиваешь. Крючок пустой. Время 11 минут 12. С рыбалкой стало скучно. Ну, вот такая мелочь. Фу. Клюет. Ну, хорошая рыбка у нас есть в садке. Позже я вам, ребят, все покажу. Хорошие экземпляры, карася, лещ попался.
Пойдемте дальше ловить. Так, друзья, ну все, мы закончили, собрали вещи, сейчас все, удочки убрали, осталось только рыбу положить в садки. Ветер такой раздул, вообще нереально, и рыба прекратила клевать. Так что мы быстренько собрались. Че, рыбу поймали, рыбу неплохо половили. Карась, лещ, густера, все было. Фотографии я приложу. Все, ребят, всем пока. Встретимся на рыбалках. Не забываем подписываться на канал. Пока.